Книга 12. Тао. Путь вознесения. Ложные вознесения и накачивание межпространства. В тысячах и тысячах просмотренных ложных вознесений человеческой формы, на всем протяжении истории Земли, межпространство делалось все более раздутым и энергичным. Чем больше разрасталось межпространство, тем более плотной становилась форма. Чем более плотной становилась форма, тем меньше генетических материалов отражалось в ходе формирования формы в утробе. В сущности, ложные вознесения продвинули межпространство к размерам, которые до такой степени нарушали пропорциональность положительного и отрицательного, что тьма возобладала в физических реалиях человека. Из-за ложных вознесений, человечество становилось разделенным в крайней полярности. Такие реальности, как внутренняя Земля и планы тела света, удерживали исключительно отношения света и любви, а физическая форма и человечество на поверхности Земли охватывало реалии тьмы, в которой война, болезнь, старение, физические недостатки и чрезвычайно короткая продолжительность жизни стали нормой. Накачивание межпространства равносильно накачиванию мыслеформы, которая разъединяет и нарушает целостность. Змея, которые держат межпространство, предназначены отделять и делить положительные каналы эфирной энергетической решетки и поля ауры. Когда кто-то восходит с мыслеформы из межпространства, он восходит в разделение. Разделенность приравнивается к войне, в конечном счете, к биологии, которая находится в состоянии войны с собой. В ходе вознесения межпространства, такое явление как болезнь, стало обычным явлением на физическом плане, и как только мыслеформа разделения стала физической, распространились вредящие форме вирусы и бактерии, что отражало войну, к которой привело разделение. Кроме того, поскольку межпространство характеризовалось отдельным стереотипом, известным как Меркаба, оно оживлялось. В сущности, змеи, которые должны были удерживать отрицательные линии межпространства эфирной энергетической решетки, то есть удерживать пространство между потоками энергии в энергорешетке, излишне оживляясь, прекращали выполнять свои изначальные обязанности и уходили в другие реалии, вследствие проецируемой на них грезы. Когда змеи, держащие межпространство, прекратили надлежащим образом выполнять свою работу, положительно уложенные линии стали все более и более утончаться, так как ничто больше не поддерживало должным образом структуру и функцию формы, приводя тем самым к падению сознания. Более того, змеи, которые теперь оживлялись собственной грезой, становились силами тьмы, которую использовало ложное вмешательство, чтобы обворовывать Землю и человечество, отбирая информацию и энергетическую решетку. Межпространство никогда не предназначалось оживляться грезой. По существу, когда межпространство оживилось, мало того, что были созданы темные силы, но энергия захватила часть вещаемой на физический план грезы и перевела таковую в бессознательное. Вследствие этого, жизнь возымела не только оживляемую реальность, которая была физической, но также и оживляемую реальность бессознательного. После того, как бессознательное стало оживленным, его принялись использовать с целью лишить творения информации, а также лишить человечества генетической информации и энергетической решетки. Каждый человек с двумя цепочками ДНК имеет живое существование на физическом плане, а также одновременно и в параллельной жизни, которая является полуэфирной на планах реальности тела света, и в 24 дополнительных параллельных жизнях, которые есть результат оживления бессознательного. Именно в этих 24 параллельных жизнях возносящиеся, как правило, действуют против самих себя в ходе вознесения. В течение каждого раза, когда человек выражает намерение вознестись, часть его бессознательного выражает намерение умереть, или производит обмен недавно приобретенной информацией вознесения,
заставляя возносящегося откатываться назад в вибрации. Результат – натиск и напряжение, наряду с борьбой за вознесение, которое является обычным явлением при более низких посвящениях. Однако, прежде всего, мы хотели бы обратить ваше внимание на то, что бессознательное не должно оживляться. Единственная причина, по которой бессознательное оживляется, обусловлена движением священной геометрии Меркабы в межпространстве. Когда Меркаба движется, она создает поглощающий экран, на который захватывается часть вещаемой формы жизненной грезы. Когда греза захватывается, она оживляет бессознательное в реалиях, которые отделены, и не физические по природе. Когда вследствие вознесения, движение священной геометрии модифицируется, удерживая язык света, как в положительных, так и отрицательно уложенных линиях поля, межпространство переходит к поддержанию изначально присущей ему структуры и функций, и бессознательное прекращает оживляться. Как только жизнь бессознательного прекращается, теряется его способность работать против вознесения, изъявлением намерений, противостоящих мысли форме вашей цели, или производящих бартерный обмен ваших записей. Восходя выше 2200 единиц, каждый возносящийся человек теперь обязан задействовать священную геометрию языка света, как в положительных, так и отрицательно уложенных линиях чакр и тонких тел, вместе с телом света и полем ауры. При достижении такового, бессознательное замораживается, и впоследствии более не способно вредить другим, или себе непосредственно, или блокировать переход вашего вознесения в физическую форму, схождение информации в биологию и последующие преобразования. Данный процесс происходит, когда греза объединяется в единое вещание, которое должным образом принимается всеми частями поля. Когда в ходе вознесения функционируют стереотипы Меркабы и цветка жизни, человеческая греза раскалывается на два вещания: одна греза, которая проецируется на физическое и световое тело, и другая, проецируемая на бессознательное. После того, как священная геометрия изменяется в результате вознесения к языку света, как в положительном, так и отрицательном энергетическом потоке поля, греза объединяется в единую грезу, которая передается только на физические планы тела света. Когда бессознательное прекращает принимать грезу, оно также прекращает оживляться. Вы можете представлять свои формы, физическое тело и тело света, в качестве экрана, который принимает вещание фильма, поддерживающего ваш жизненный сценарий на этих двух планах реальности. Когда вращается Меркаба, она создает множество дополнительных экранов, которые захватывают часть вашей жизненной грезы. Вот почему человечество стало столь ограниченным с течением времени. Большая часть грезы передавалась оживлять бессознательные планы реальности, а не физический план или тело света. В результате, людям, имеющим в физическом теле две цепочки ДНК, передастся очень ограниченный сценарий, который несет в себе множество подвохов, неурядиц, коротких взлетов и тяжких падений, так как жизненную грезу большей частью захватывают бессознательные планы, нежели физический. Благодаря вознесению, бессознательные параллельные грезы объединяются с физической грезой и грезой тела света. Когда разворачивается данный процесс, ограничение постепенно начинает сходить на нет, и больше знания становится доступным, растет способность более глубокого проникновения в суть информации, чтобы испытать более широкие возможности в жизненном сценарии на физическом плане. После вмещения 2200 единиц ДНК и новой священной геометрии, вашим реальностям, физическому телу и телу света, становится доступна полная греза. При этом ограничения начинают исчезать, а сознание человека получает возможность сознательного плетения грезы собственной жизни, которая включает больше радости и исполнения желаемого опыта. Человечество становилось разделенным в крайней полярности.
Раскол между телом света и физическим телом произошел, когда ложные красные боги пытались возноситься в теле света без надлежащих биологических модификаций формы. Вместо этого, форма использовалась, чтобы функционировать во все более мощной модели Меркабы, заставлявшей физическое тело идти в падение, в то время как тело света возносилось. Но в действительности вы не можете вознести только одну часть самого себя. Это не работает. В такой ситуации, тело света никогда не достигало четвертого измерения, а форма просто сгорала, или умирала от болезни при такой попытке ложного вознесения. До наших дней существует большой разрыв между планами реальности тела света и физическим миром, который остался из-за миллионов ложных вознесений, в которых возносилось тело света, без такого же вознесения физического тела. Данный разрыв заставляет на физическом плане полагать, что тело света и нефизического мира не существует, а тело света полагать, что не существует физического мира. В действительности, и тело света, и физическое тело должны сплотиться, чтобы восходить к посвящениям выше 2200 единиц. Если восходит только одно физическое тело, или тело света, то каждому из них по отдельности перекрыто движение сколько-нибудь выше уровня 2200 в этой жизни, ибо результат – просто еще одно ложное вознесение, которое раздувает межпространство. Тело света существует на планах реальности, находящихся на одну октаву выше физического. Эта реальность не является четырехмерной, но полуэфирная по природе. В своей реальности, тело света имеет собственных друзей, перемещения, помощников, коллег, детей, дома и средства к существованию, вместе с другими заботами. Однако, будучи полуэфирным, у него отсутствует реальная необходимость есть или спать. Кроме того, реальность тела света значительно менее ограничена, чем реальность физическая, и обладает знаниями о космических перемещениях и коммуникации с разновидностями из других звездных систем, включая коммуникацию с нефизическими царствами. Можно видеть, что Голливуд настроился на эти планы в ходе создания некоторых своих эпопей, например «Звездный путь», где никогда нет потребности есть или спать, и вполне возможно дальнее космическое путешествие. Сознание тела света должно выразить намерение возноситься совместно с физическим телом. Увы, многие в физическом теле, кто выражает намерение вознестись, имеет тело света, поглощенное иными заботами, нежели духовная эволюция. Аналогичным образом, многие из избравших вознесение тел света, имеют физическую форму, внимание которой сосредоточено совсем на других интересах. Единственным результатом такой разобщенности является неспособность вознестись, ибо физическое и нефизическое должны сообща работать друг с другом ради полного вознесения к четвертому измерению и выше. Когда тело света и физическая форма сливаются в один сосуд, они проникают в четвертое измерение. Люди, которые вознеслись в четвертое измерение и продолжают существовать во внутренней Земле, давно этим овладели. В действительности они являются физическими, но при этом полностью слились со своим полуэфирным проводником, который дает уравновешенное поле, форму и хорошо сбалансированную грезу, которая знает более длинную продолжительность жизни и жизненный опыт, не вызывающий болезней и дефектов, как сейчас это распространено в трехмерной форме. Поскольку люди вновь овладевают полным вознесением, со временем тело света и физическое должны слиться в единый сосуд, и тем самым положить конец дальнейшему познаванию крайней полярности в человеческой форме. Здесь можно понять, почему и физическому телу, и телу света необходимо сознательно выражать намерение вознестись, поскольку таковое требует, чтобы оба сознательно продвигались в одном и том же направлении с целью выполнить общую задачу. В результате этого, планы тела света проявляют активность, и в частности,
чтобы помочь сознанию войти в контакт со своей физической формой, в целях содействовать ее переориентации к выбору возноситься. При этом, возможность вознесения больше, в которой обе формы на обоих планах реальности намереваются возноситься сообща. Прекращение процесса оживления бессознательного позволяет Земле положить конец терзаниям, которые несли ей темные силы, происходящие посредством гуманоидной человеческой формы, которая стала живой, чтобы лишать Землю и саму себя информации, энергетической решетки, подвижности энергосистем и так далее, и подпитывать ложное вмешательство. Поэтому, в своем сознательном добровольном выборе, Земля избрала лишить жизненности бессознательное человеческого рода, в новом консенсусе уровня выше 2200 единиц ДНК. При этом, Земля прекращает все обкрадывания ложным вмешательством, что в результате позволяет ей ускоренным темпом возноситься в будущее. Для тех, кто в своем персональном вознесении овладел уровнем 2200 или выше, прекращается оживление бессознательного выше этого уровня. При этом вмешательство, которое так часто приносит беспокойство восходящим посвященным, также прекращается. При этом, вы сможете раскрыть для себя новый уровень мира и равновесия, когда произойдет замораживание вашего бессознательного. Это дар многим людям, которые овладевают вознесением в настоящее историческое время. Вы обладаете возможностью вырезать новую групповую светокопию для восхождения человечества. К этому времени, и благодаря лучшему пониманию причин бессознательного, которые работали против сознательной разумной жизни, возникают новые реалии, в которых есть новая надежда для будущего Земли и человечества. Теперь, люди имеют возможность продвигаться к состоянию непричинения вреда на более низких уровнях посвящения, чем это было возможно в начале. Данное обстоятельство повышает возможность восхождения с Землей большего количества людей в Великое Центральное Солнце, а также людей, объединяющихся с целью вознесения в общины, в которых непричинение вреда и единство являются фундаментом. Появилась надежда, что эволюция сделалась возможной, эволюция выхода из отношений неслужащих единству и целому, эволюция вхождения в новые реалии, которые служат вам, и всем вокруг вас, и ведут к великой радости, и осуществлению своих грез. Предлагаем вам следующие намерения, влияющие на бессознательное, чтобы поддержать вознесение. Выражаю намерение лишить жизненной силы мое бессознательное. Я намерен заморозить все свои бессознательные планы, полностью лишить их энергии жизни. Отныне, вся энергия моей жизни на грезы направляется и поступает только на физический план, и планы моего тела света, распределяясь на них соответствующим гармоничным образом. Все пространство, и межпространство, положительно и отрицательно уложенные линии моей эфирной энергорешетки заполняются тонами языка света, а также золотыми и серебряными тонами. Выражаю намерение полностью лишить жизненной грезы собственное бессознательное. Выражаю намерение прекратить деятельность любой части моей бессознательной личности, которая несовместима с моим выбором физического вознесения. Выражаю намерение изъять всю энергию из моего бессознательного, которая служит препятствием или мешает моему физическому выбору вознесения. Выражаю намерение предотвратить, не допустить возможность моему бессознательному заключать соглашения с силами тьмы, которые воспрепятствовали бы моему физическому выбору вознесения. Выражаю намерение запретить моему бессознательному любое влияние и любой род деятельности в сновидении, кроме как использования в сновидении храмов Вознесения в целях моей эволюции домой. Выражаю намерение использовать энергию и информацию, изымаемую от моего бессознательного, в таком большом количестве, какое только может охватить и передать мое поле, доставляя эту информацию и энергию на физический план, чтобы способствовать моему пути домой.